Хочешь получить Battle Pass 50 или 100 левела не за 2 или 3 тысячи, а за пару сотен рублей? Легко. Уже прямо сейчас на тесте дроп ты можешь выиграть аркану на спектру и уровни для БП. Этого ждали все. Но советую поторопиться, ведь количество ништяков ограничено. Активируй мой уникальный промокод TYPICALBP21 на 15% бонус к пополнению баланса и бесплатный кейс с гарантированным Battle Pass'ом в подарок. Ссылочка и промокодик будут ждать вас в закрепленном комментарии. Удачи! Всех приветствую на канале Типичная Дота. Знаю, что многие из вас ждут от меня разборов новых эксклюзивных вещей Battle Pass'а, но то, что я вам поведаю в сегодняшнем ролике, местами на порядок интереснее всяких аркан, уж поверьте. По крайней мере, лично я, дойдя до таких разгадок собственным воспаленным разумом, могу с уверенностью сказать, что это был самый интересный тизер от Valve, который, я думаю, никто бы и не обнаружил, если бы опять-таки не мое задротство. Посему небольшая просьба для тех, кто будет репостить данные материалы на Reddit или другие форумы. Я ни в коем случае не против, только, пожалуйста, указывайте источник, ибо все это было действительно сложно. Спасибо за понимание. Более того, финальная точка этой загадки, о которой я вам расскажу, осталась не совсем понятной. А это значит, что прямо сейчас вы не только узнаете, какие послания разработчики зашифровали в свой контент, но и сможете вместе со мной хотя бы попытаться дать ответ на главный вопрос. Что все это значит и к чему ведет? Будет интересно, поэтому заряжайтесь чаем и включайтесь на полную. Все эти дни я буквально покадрово 100-500 раз пересматривал релизный трейлер ивента в надежде разглядеть там хоть какой-то запрятанный контент. Думаю, многие из вас тоже этим занимались и скорее всего безуспешно. Однако, как говорится, хочешь что-то спрятать, положи это на самое видное место. Таковым однозначно можно считать вот эти руины, ставшие главным символом ивента Враждостояния. Еще изначально меня очень смутили вот эти символы на камнях, причем на всех из них они абсолютно идентичны. Конечно, проще всего было подумать, что это какая-то дефолтная бессмысленная текстурка, но я принялся шерстить прошлые синематики и их исходники на наличие чего-то похожего. И знаете, я нашел ровно то, что искал. В трейлере прошлогоднего ивента под названием Лабиринт Аганима, а точнее в его открывающей сцене с Туском. Если обратить внимание на рецепт скипетра, висящий перед героем, то на нем можно четко разглядеть символы, очень похожие на те, что красуются на колоннах Враждостояния. Совпадение? Может быть. Однако я в такие совпадения не верю, поэтому начал пытаться разгадать их значения. И мне опять-таки удалось. Если чуть более внимательно изучить полотно рецепта, то можно заметить рисунки 4 его комплектующих, которые вы все знаете. Так вот, я обратил внимание, что ячеек с непонятными символами также 4, и более того, все они расположены аккурат напротив иконок артефактов. И тут понеслась. Посчитав количество символов в каждой из 4 колонок, я соотнес их с количеством букв, содержащихся в названии айтема, который к этой самой колонке относится. То есть, смотрите, слева сверху мы видим Staff of Wizardry, название которого состоит из 15 английских букв. Считаем количество ячеек с символами и получаем абсолютно идентичное количество — 15. Снизу Point Booster — 12 букв. Ситуация аналогична, 2 ряда по 6 символов. То же самое получилось с Blade of Alacrity без сюрпризов. А вот с топориком вышел нюанс, потому как здесь было использовано его олдовое название, которое он имел до патча 7.07. Ogre Club вместо актуального Ogre Axe. С этим разобрались. Теперь, как думаете, какой ход следующий? Правильно, я просто сопоставил названия артефактов в ряд без пробелов с соответствующими им символами. И уже здесь можно было заметить, что там, где повторяются одни и те же буквы в разных словах, повторяются и сами символы. Поэтому сомнений в том, что это зашифрованные латинские буквы, уже не осталось. И я принялся на их основе составлять целый алфавит. Вот что у меня получилось в итоге. Советую сейчас поставить этот ролик на паузу и заскринить все это дело на будущее. Думаю, пригодится. Да, к сожалению, названия 4 артефактов не содержали все 26 букв алфавита, поэтому где-то пришлось оставить пробелы. А вот буквы М и H я вписал сюда, так скажем, авансом. Дальше поймете почему.
почему. Собственно, если у нас есть большая часть алфавита, мы можем попробовать прочесть, что же написано на колоннах ивента враждостояния. Но у нас же есть еще и компас Арквардена, на котором можно также разглядеть знакомые закорючки, поэтому давайте начнем с него. В трейлере есть момент, когда стрелка компаса на мгновение останавливается, а определенные символы на нем начинают светиться. Само собой, я предположил, что так нам дают понять, откуда нужно начинать чтение, чтобы было понятнее. Итак, первый знак точно соответствует букве F, второй букве I, третий символ буква N. Далее нам мешает голограмма, поэтому возьмем компас из исходников и взглянем на него под другим ракурсом. Здесь мы уже можем разглядеть, что следом за N идет D. И мы уже получаем реальное слово find, искать, а это значит, что мы на правильном пути. Ускоримся. Далее по часовой стрелке мы с легкостью считываем ERT. Этот символ пока скипаем, ибо его нет в нашем списке. Следом снова E, W, A и, наконец, Y. По итогу у нас получается вот такое выражение. И я думаю, вы уже догадались, что в этом месте не хватает буквы H, чтобы получился знакомый всем артикль. Finder the way. Да, это можно перевести как искатель пути, но для английского языка это выражение построено неверно, как и другая его версия, где way и finder писались бы раздельно. Единственный правильный вариант из трех доступных вот этот. Понятное дело, что при таком свапе слов перевод на русский особо не меняется, и опять же, понятное дело, что скорее всего путеводителем обозначен сам компас. Ну окей, с этим разобрались, давайте теперь переходить к камням. Thanks and have fun. Сходу проясню парочку деталей, чтобы вам было проще. Символы на всех колоннах повторяются, и на каждой из них зашифровано по 3 одинаковых слова. Вот это первое, но с одним интересным нюансом. А вот здесь спрятано третье слово, в котором фигурирует одна из двух букв, тех самых, которые я ранее вписывал в наш алфавит авансом. Собственно, это буква М. Почему я решил, что это она? Да потому что обычная М это перевернутая W, соответственно, на языке символов данная деталь также должна прослеживаться. Хорошо, подсказок я дал, по-моему, предостаточно, так что давайте сейчас сделаем следующее. Вы поставите этот ролик на паузу и попробуете самостоятельно расшифровать послание, а после чего напишите свой результат в комментариях и сравните с правильным. Ну что ж, погнали. Итак, на колонне буквально написано следующее: Earth of Many. И кажется, здесь вновь не хватает одной буковки, которую от нас намеренно спрятали. Если вы внимательно посмотрите на руины, то обязательно заметите, что на одном из обломанных осколков она есть, и это буква F, что в итоге дает нам выражение First of Many, в переводе первый из множества. Я не понимаю. И вот, честно говоря, после такого озарения меня подобный результат слегка расстроил, ведь я рассчитывал прочесть на колонне, ну не знаю, хотя бы имя следующего героя. Это было бы как минимум справедливо, тем более, что о данном факте могли узнать буквально единицы. Но вместо этого мы получили какое-то непонятное выражение, о смысле которого стоит только догадываться. Идет ли здесь речь банально о метеорите, который и является одним из многих других, или все же это намек на какую-то деталь биографии нового героя? Я, если честно, без понятия. Но практически уверен, что разрабы не стали бы так париться над подобными шифрами, если бы не хотели скрыть за ними нечто важное. Кроме того, на рецепте еще остались какие-то загадочные символы, которые я уже, увы, разобрать не смог. Разве что вот эти 4, которыми, как я понял, обозначены атрибуты соответствующих им артефактов. Правда, если с силой, ловкостью и интеллектом все понятно, то вот как обозначить Point Booster в этих рамках неизвестно. Волшебством? 4-го атрибута мы пока не знаем, хоть Слакс и выдвигал теории на его счет. И да, вот этот логотип все фанаты Half-Life также хорошо знают, ведь это значок Альянса, могущественной межпространственной организации. В доте же этот символ используется больше в качестве пасхалки, потому что название фракции на английском звучит как Combine, а если переводить это дословно, то у нас получается объединять, что является главным свойством рецептов. Все остальное
остальное же, типа вот этой колонки закорючек или вот этой парочки символов, пока что остается в статусе нерешенной загадки. И в завершении отмечу еще одну интересную деталь. Данный шифр авторы запустили в синематике про Аганима, действие которого впервые раскрыла для нас и Лиса Тамакан, родной дом Худвинг. Именно поэтому она появилась и в трейлере Враждостояния, так как действия в нем также разворачиваются в Туманной роще. И ранее вышедшая Валора почему-то появилась ровно в этих же краях. Как-то слишком много всего завязано на одной локации, не находите? Как по мне, все это очень и очень странно. А потому предлагаю вам высказать свое мнение о значениях разгаданных выражений, попробовать поискать зацепки по другим уголкам трейлеров и подискутировать в комментариях о зацикленности разработчиков на роще Тамакан. Не забывайте также подписываться на мой канал, ведь только здесь вы сможете найти все самое актуальное из мира тизеров, секретов и лора Dota 2. Присоединяйтесь сами, зовите друзей и запасайтесь попкорном, ведь впереди у нас еще много всего интересного. Прямо как в моем магазине дешевых игр и аккаунтов, для которого совсем недавно вышел глобальный апдейт. Вы, как и прежде, все еще можете купить ключ к нужной игре со 100% гарантией, однако если решите рискнуть через рандом, то теперь у вас есть возможность повысить шанс ее получения. Также для вас, как и раньше, доступна подарочная игра за любую покупку в магазине и промокод LORE, который даст скидку аж в 35%. Заходите, юзайте промокод и закупайтесь нужными играми. Заранее спасибо за поддержку канала и всего доброго. Скоро вновь услышимся. Пока. Well, isn't this exciting?